Я меньше всего сейчас хотел бы говорить похвальные слова в адрес украинской правовой системы или украинского чиновничества, но за 2 дня до 18 мая я себе представить не могу, что было бы запрещены эти массовые митинги. Вы можете себе представить 22 региона, в каждом регионе есть места поклонений, есть места, где установлены памятные камни, и крымские татары 18-17 мая не имеют права туда вместе подойти и поклониться этим камням, этим душам людей. Я не знаю, кем надо быть, чтобы не подумать о последствиях. Я не знаю, как остановить людей, чтобы они не пришли туда. Это все равно вам всем сказать о том, что не ходите к своим святыням, не ходите к своим мертвым. Если бы вам это запретили, как бы вы себя повели? Сегодня люди настаивают о том, чтобы мы разрешили эту ситуацию, потому что они говорят, ну что они придут. Да. Никогда за 23 года, 18-17 мая, не происходило действий, которые носили бы конфликтный между людьми характер. И если даже хоть немножко допустить, что кто-то, может быть, захочет использовать этот митинг, некая третья, четвертая сторона, мы вполне в силах, как правоохранительные органы, так и организаторы митинга, предпринять все для того, чтобы никаких шансов у этих третьих, четвертых сторон не было. Для того, чтобы попытаться поставить большую группу людей на то место, которое ему как бы определяется, не надо выбирать самые болевые точки. 18 мая ничего больнее для Краснодар не может быть. Власть не может людей поставить в такую ситуацию, чтобы человек ронял сам свою честь. Я никого не буду никуда призывать, но люди прекрасно понимают, что в какую ситуацию ставить.